Сегодня я вам расскажу историю про наш канал. Салам алейкум, братья. Сегодня я вам расскажу историю о нашем канале. В общем, мы с нашим оператором снимали видео в школе, в туалетах, маялись фигней. Нам очень понравилось, и мы решили создать YouTube канал. Над названием мы думали целые 2 минуты. Да. Что да? И решили, короче, назвать просто пацанчики с района. Да. Вот, мы с этим вот человеком. Здравствуйте, меня зовут Макар. Да, это Макар. И там он Дима Быков. Больной, что ты там делаешь? Видите, он орёт как идиот. Вон, еще и вот с тем, его зовут Дима. Ну и со мной меня зовут Глеб. Давай я тебя сниму. Давай. Опа. Мы решили, короче, создать канал. Да. И снимать мы будем здесь всякую хрень. Приколденчик, о, бля. Короче, мы решили развести костер на скамейке. Сейчас будем пытаться это сделать. Короче, мы кое-какой костер развели. Но я чувствую, не получится особо никакого. Но пока такой, и он немного греет. Сейчас все будет, но кидай. Ой. Пацаны, там люди идут. Где? Хорошо греет костер. Там люди идут. Антон, Ладно, все равно. у нас все под контролем. Все, он уже затухает немножечко. Палки не хотят подпаливаться почему-то. Ну, понятное дело, они, скорее всего, мокрые. Ладно, пацаны, мы, короче, здесь холодно. Мы сейчас уже идем домой. Да, видите, он страдает. Мы уже идем домой, потому что нам очень холодно. Ах, какая женщина. Какая женщина. Тут какая-то яма. Давай туда прыгнем. Погнали. Сейчас мы в яму пойдем. Ну чё, нормально? Опа. Там змея была, ну ладно. Ой, яма. Ой, господи. А вон Быков пошел, короче, к себе домой. Он, короче, пошел к себе домой. И мы сейчас тоже идем к себе домой. Ну, когда бабуля идет. Погуляли химию, теперь идем домой. Да. Кушать пиццу. Мы пойдем домой. Я буду сидеть. Качать Fortnite, а я Да. буду уже играть в него. Холодно. Очень холодно. Коронавирус, I'm sorry. Коронавирус. О, сейчас я пойду уже. Да это мемный чувак. С ним реально мемы можно делать. Вон, короче, уже школьный стадион. Мы сейчас идем. Скибиди, папа. Бум-бум-бум-бум-бум. Скра. Господи. Что происходит вообще? Сейчас идем домой и все. Да. И прогулка закончена, потому что очень холодно. Конечно, медведь какой-то сзади идет. Смотри, там медведь сзади убегает! Медведь! Медведь сзади, елки-палки! Медведь сзади! Медведь сзади, черт! Макар телефон выпал. Сейчас я бегу. Медведь сзади как-то бежит, черт! Что? Фух. Вон там он. Там он какой-то медведь был. Вот. Сейчас мы идем домой. Это приключение. Так, ладно. Когда уже придем, вернемся. 3. Короче, мы уже пришли домой. Вот дом Макара. Ну хоть дом пальчик. Ну ладно. Ой, господи, он копает снег тут. Имя Аллах. Да, химия, Аллах.
Все. Работа выполнена. Ладно, все, мы пошли домой. Пока. Стой, снимаешь еще? Ну. Всем пока, пацаны. Я спать. Дядь, ты нормально? Заебись. Ладно. Давай пока. Нормально ему. Я тут кинул свой пакетик. О, стоит. Он, короче, тут лежит. А я пошел домой. Ой, походу, немножко... Ему стало плохо от снега, ё-моё. Он гонится за мной, вот он. Камеру не вырубай. Он за мной гонится. Камеру вырубай. За мной гонится маньяк. Камеру вырубай. Камеру вырубай. Кому говорю? Алло, дай. Всё, пока. Пока. Ему стало немножечко плохо. Ладно, сейчас я иду домой. Пока, брат. Пока. Я сейчас иду домой. Потому что стало очень холодно. И домой уже вернусь. Все, короче, я уже пришел домой. Сейчас буду заходить и пойду греться. Ну, а с вами я прощаюсь.